Здравствуйте, дорогие мои друзья, дорогие мои подписчики. Я очень рада опять вас приветствовать на моем кухне. Сегодня погода хорошая, у меня настроение хорошее. Я хочу сегодня готовить очень вкусный такой блюдо. Вот это я люблю подавать и на праздничный стол. Когда гостей не очень много, можно на одном противне сразу поставить в духовку и готовить, и подавать. Очень красиво подавать и очень вкусное это блюдо. Это из узбекской кухни. Это называется самса. Для этого мне надо мясо, у меня говяжье мясо. Кто любит баранину, может баранину брать. Нужно, чтобы чуть было жирное. Картошка, лук и приправы. А для теста мне надо вот мука, которую я уже просеяла, соль и теплая вода. Сначала будем готовить нашу тесто, потом, пока будет тесто отдыхать, мы начинку готовим. Начали. Вот я беру мука, сюда добавлю пол-столовую ложку соль. Это хорошенько буду перемешать и добавлю теплую воду. Вода буду постепенно добавить, потому что смотря какая мука, сколько вот эта вода муку возьмет. Сначала будем вот ложкой, потом рукой будем месить наше тесто. Вот осталось добавить масло растительное. Мне надо 100 миллиграмм. И опять все вместе сразу не буду добавить. Чуть больше здесь получилось. Постепенно буду добавить. И уже надо руками месить. Друзья, надо вот минут там 5-7 хорошо перемесить. Я несколько раз еще буду вот 5-6 раз вот надо вот так делать. И все, наше тесто готово. Оно получилось такая эластичная и мягкая. Видите? Сейчас это я накрою пищевой пленкой и оставлю минут 20 отдыхать. Дорогие мои, пока наше тесто отдыхает, я хочу фарш готовить. Я уже готовила, но с каждого одно кусочек оставила, чтобы показать, вот как я резаю, как готовлю. Очень маленький не надо мясо. Вот такие полосочки делаю и кубики. Это на мясорубке не надо. Вот такие кубики получаются. Очень мелко не надо. Вот когда кусочки чуть большие, вот такие, они еще вкусно получаются. Вот мясо вот так готовим. А теперь лук. Лук вот как перышками, тонкими перышками делала.
потом чеснок. Но чеснок надо, чтобы мелкий резать. А картошечка надо, чтобы кубики были, но небольшие. Меньше мяса кубики были. Вот такие кубики надо, чтобы было. И надо одну помидор, чтобы сверху поставить. Это тоже нам не надо. Красивые кусочки, чтобы было. Дорогие мои, все уже готово. Надо вот уже фарш готовить. Я уже сказала, я никогда фарш не покупаю. Я беру свежее мясо и какой кусок мне надо, то и делаю фарш. Для этого вот мало картошки, больше вот лука. Здесь лук и чеснок. Сразу же добавлю приправы. Здесь острый перец красный. Черный молотый перец. Это надо попробовать и по вкусу. У меня такой маленький ложка, с каждого почти вот пол ложки я добавляю. Кориандр у меня. Здесь зира. Мы еще и говорим тмин, кимион по-армянскому. По-моему, тмин и зира это одно и то же. И соль. Это все я хорошо буду перемешать. Попробовать вкус какой. Что больше, что меньше. И немножко воды добавлю для сочности. Немного. Дорогие мои, уже фарш тоже готово. Сейчас уже приступим к оформлению наших самсов. Дорогие мои, уже все готово. У нас тесто готово, фарш готово. Сейчас будем приступать к приготовлению наших самсов. Сначала немножко присыплю мукой. Снимаем нашу тесто. Формируем колбаску. Надо разделить на 6 ровных частей. Сначала будем на 2 части делать, потом это уже на 3. И этот кусок тоже на 3 части. Это чуть больше получилось. Вот так.
вот это каждую часть будем разделить опять на 3 части. Один большой, другой поменьше и очень маленький. Вот так вот. Вот такой. И колобок делаем. Так и вот так. Угу. Надо вот 6 вот таких делать. Не хочу весь и поставить, можно и свешать, но можно и по глазу делать. Это не очень точный, не надо очень точно, чтобы было. И так все будут разделить на 3 части. Друзья мои, я разделила на 6 частей, но получились они большие, поэтому я добавила еще 2. То есть у меня получилось 8 частей. 8 больших, 8 средних и 8 маленьких. Сейчас я из них буду кувшины делать. Это большие. Надо тонко вот такие пласти делать, тонкие. Вот большая уже готова, вот такой толщины. Здесь миллиметр, наверное. И сейчас средняя буду делать. Это крышечка нашего кувшина, поэтому маленькая. Вот и вторая пласть готова. Вот это я из старых посуд нашла. У меня в новых посудах такого размера, такого блюда не было. Поэтому нашла в старых моих посудах. Вот так ставим большое тесто. Сюда кладем из нашего фарша. Сверху ставим кусочек сливочного масла. И помидор, кусочек. С этой закрываем. Смотрите как. Вот здесь большая, это больше этого, поэтому как хинкали, вот так складка делаем. И это укрепляем. Я не знаю, видно там или нет. Опять внизу вот складку делаем. Это укрепляем. Надо, чтобы хорошо укреплять, чтобы воздух не вышло. Опять вот как хинкали складку делаем и укрепляем. Поэтому надо вот хороший, чтобы посуда была удобная. То есть складки делаем, чтобы на размер крышки была уже наш пласт. Хочу хорошо объяснить, что ничего непонятного не было. Вот так. И укрепляем. Вот так складку. И вот так. Здесь уже складки не надо.
А теперь вот ровно вот так делаем. Я сейчас это буду снимать. Вот так поставить. И вот так хорошо. Здесь уже как пельмени. Надо вот слепить вот эти края. Вот так. А теперь надо вот такие узоры делать здесь. Вот так. А здесь уже поставлю вот самый маленький. А это будет у нас ручка Гришки нашего кувшина. Вот так. И ставим сюда. Теперь второй буду делать. Вот это вторая уже. Кусочек масла сливочного и помидор. Кусочек. И кладем сверху маленький наш. И укрепляем. Хочу медленно делать, чтобы вы видели, что я делаю. Можно это заранее делать и в морозильник поставить. Но так, чтобы сверху крышка была или целлофан, чтобы не сохло. Вот надо вот так снимать. Хорошо укреплить и бортики делать. Так, еще поставить маленький такой. Ой. И так будем все наши самсы делать. Друзья, сейчас я буду намазать яйцом. Здесь в одном жаровне поместилось 4 штуки. Дважды я буду испекать. Я уже подогрела духовку, ставила на 180 и буду приблизительно 45 минут это испекать. Посмотрим, как получится. Друзья мои, осталось присыпать немножко кунжутом. Если есть, можете и черным кунжутом присыпать. У меня белый кунжут. Это тоже и вкусно, и красиво. Но я хочу вот эти не присыпать, чтобы отделилось. Вот и все. Поставлю в духовку и будем ждать 45 минут приблизительно. Друзья мои,
Вот уже готовы наши чудесные самсы. Смотрите, какие хорошие они получились. Я сейчас один буду резать, чтобы вы смотрели внутри как. Пахнет у меня на кухне очень вкусно. Если будете вот так угостить своих гостей, они очень рады будут. Сейчас я буду крышку резать. Это вот так кушать. Я вам покажу, как можно это кушать. Сначала крышку отрезаем и открываем. Вот так. Сбоку ставим. Вот так. Друзья мои, смотрите, как хорошо получилось. Вот сок внутри вот такой. Пахнет аппетитно. Все готово. Вот это можно кушать. Сначала перекусывают вот с крышкой. Вот крышкой. Потом эти края можно чуть-чуть отрезать и вместе с этим кушать. Вот такой очень вкусный, хороший получилось. Сок там течет. Так что готовьте, угостите своих гостей, удивите. Вот и все. У меня вторая противень стоит в духовке. Я это первую сняла. Моя кухня пахнет с этим вкуснейшим мясом, самсой. Так что, друзья мои, подписывайтесь на мой канал, потому что у меня очень хорошие рецепты еще есть. Ставьте лайки, пишите в комментариях, вам понравилось, ваше мнение пишите, чтобы я знала, вам нравится, кому не нравится, кто как думает. И все. Ждите новых видео. Всегда ваша Офелия. Пока-пока.